На світлий кошик у нас гра баскетболь на 3х3, на 3, тюн, чи Плюс, А на темний кошик ми запрошуємо перших учасників однієї восьмої фіналу. Нема там зараз у вас гри, а вже у нас будуть ігри півфіналів. Точні, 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 а, зараз у нас один на один на темний кошик. Юрченко заворотний. Запрошуємо. А вона да. буде позже, це гра Наступного етапу. Юрченко заворотний. Будь ласка, запрошуємо вас на темний кошик. Один на один. Перша гра однієї восьмої фіналу. Готуються у нас на темний кошик. Друга гра один на один буде. Візьмемо зі світлого кошику. Лукашенко-гориславець будуть грати у нас. Ага, Лукашенко у нас судить. Ладно, тоді будемо грати другу гру темного кошика». Тимошенко з Кірта буде. Наступна гра у нас на темний кошик. Можна починати один на один, та й власне можна починати і починать. 3 на 3. Так, там є Альошкін, так? Повірю, мені така каша голові більше, ніж у тебе. Де Льошкін, де хто. Пойдемо в і зараз можна я. Лошкін у місце. Тимошенка за малим Богом заскочив. Нет, конечно, контур для среднего мозга нет, таких игроков, чтобы могли уверенно бросать. 4, 5 лет прыгнул, классический бил. Нет. Или надо залезть на кольцо, либо взять позицию. А когда доходит, когда доходит, когда вес не держит, он стоит на средней и не знает, что Там делать. Ты сейчас? Не, еще, блин, капец. Бенчик как-то, сука, соскочил красиво. Даже практически все забил, блядь. Один, Один Один там сговнил. Да. А так и лево, и право. Уже что-то на выбор, блядь, исполнял. Хорошо, бля. в щенков есть. Понимаешь, да? что его можно накидывать там. Я типа, сейчас бы начали шмалять. Я того красного уже останавливал, останавливал. Не, не, бросай, вот, не бросай его. Не, усатый с кепкой такой хуй бы ты получил, блядь. тоже. Я, понял, что там все Если, если заряжен... Не, ну ты... хоть забивай. Сейчас просто будем играть с дылдами, так... С кем? Ну, с дылдами там есть. Команда, там, команда здоровые. так? Две башни? Не, ну там здоровые, там Алешкин, да не стрелец длинный. А. Еще кто то там у них здоровый, Машир. Там команда, Шир? блядь, где не играешь. Там написано в списке фамилия Машир. записано. На, на заборе что же написано?

там почерк непонятно. Ага, с сирота левой пищи. Вы поймете, да? Справа налево. Их ликар. Ты видела чекать? По 180 это считаться. Я не приехал. По 180 это считается. Черный. Да я могу. А он. Что, да? Вообще-то. Хоуди. Отскок правильный, да? Ну, куда надо. В свою сторону. Влево. Да. Ну, это же недостаток а защиты, видишь, не знает, как защищаться. Да, он лишь не форсирует. Ну. А, а, да. Хороший, ну, правильно. Поймать. А, так ну, все. Всем. Да. А мы 7. уже запережили. А, а, Сейчас, хоть, сейчас хоть один счет правой напишу. Левой писать. Перемагает заворотный в первый рейд, 1-8 финал. Запрошуем на темный кошек Тимошенко-Скирта.

с Замлянским, э, Саченко. Это его. Да знакомый. А он, кормушка, магазин, а он магазин, торгует он. Это, корм для животных. Это, да помнишь ты его. его? Можно починать один на один, хлопцы. Он где-то 78-го, наверное,

надо как Денис, блядь, в трех саппортах бегать, блядь. Так, я потом выложу будет все твои рассказы, Петрович. Можно конспектировать. Уважаемые шановные глядачи, не до уваги. Читачи. Читачи такой. Это подкаст будем читать, Петрович. А, Серега промолчал. Не, он поменял на жребий и все. Ой! Что же сделать? Нет, да, вот. Петрович, ну, не нравится. <связывается> <связывается> изначально. Не идет, да? Но она не сильно будет хорошо слышать. Про Лукашенко много наговорил. Ничего. Как ничего? Послушаем. А если уже что сказать? Я нагадую, после закинутого мяча у нас продолжается игра, без чеков. А там у нас э, слепой шли по командам. Почему серва такая команда? Слепой, да. А какой еще может быть? Ну Серёга, знаешь всего. Да. Может матки были какие? то Так какие матки? Это команда с волосами. Пришли, разделились. Это шоссе, наверное, как-то не очень Ну везет. Постоянно.

I should, how I really do it here. I like where is my childhood. Expression like I am Robin Hood. I was flowing good like I am some driftwood. Doing things I said I can when others said I could. Showing up the class study and I try to make good. I am from the west, but I'm not talking Clint Eastwood. I, I was thinking about these times, doing them in my room, creating music with some rhymes. I was feeling the vibe place. Took a lot to reach the finish line, right? but now I'm here. My beer shakes.

start Shit again, really want to start shit again. When it back to all of the days, and if I'm true, I could in a face, it's a true statement. What was place? Fantasizing about buying some things, but you got no money to pay. As much she as the face, you sat in this, you didn't know not always was place. Shit, it's like a like an, an a apple off a tree. Red ones costed she's me like 15k rupees. Tired gloomy days, these i had a messy. Took a long time to get back into this reality.

Tryna get some real talk from you, but poker the face. Like what are you trying to do? Yeah, fit in and step in the shoes. Yeah, but how was that welcome for you? Yeah, I probably get no one to view. Yeah, now you're almost twenty-two. Yeah, taking it no revenue Yeah, that's a sneak preview. Yeah, of the life you been living, no cooking, no cash, just a six-figure mansion. But I ain't searching no vision, not giving pushing like a fish in cold water in the midnight. Cool in a touch if I like it, some chicken give. Bitch, I'm I made a decision. You see that bitch? back to those days when songs were actually written by the artists instead of all this shit. <laughs>

Зустрічалися у нас ігри на темному кошику один на один, хто переміг у нас там, хлопці? 4-3 Тимошенко, виходить на заворотного у чвертьфінал, а в баскетболі 3 на 3, 14-1, команда Тюн, дякуємо за участь, Че Плюс виходять далі. Граем, далі один на один. На темный кошек приглашаются Ломаківський и Шевченко. На светлый кошек Лукашенко Гориславец.